Приветики! И вот мы с мартышкой снова вклиниваемся в поток ваших повседневных событий и дел. Сегодня от чего-то захотелось поговорить о всяческих привязанностях и привычках. Не побоюсь этого слова, зависимости. У кого-то главный наркотик – это наркота, у других – бухло, у иных – секс. Я лично обожаю сладкое. Ну и кто же не любит трахаться? Впрочем, это тема для другой серии. Когда я был совсем малышом, у меня была аллергия на сладкое. По-научному диатез. Соответственно, родные всячески стремились оградить меня от любых сахаросодержащих продуктов, что делало их еще более желанными. Еще одним источником сладкого могли бы стать фрукты и ягоды, но когда я был маленьким, они были явлением сезонным, завозным и недешевым. Ну а местные дары природы так вообще отличались каким-то невероятным содержанием кислоты. Может, конечно, у бабушки в огороде росли не те сорта яблок, вишен и слив. Не знаю. Со временем мой чувствительный организм окреп и благополучно справился с пренеприятнейшим недугом. Однако, даже когда я пошел в школу, укоренившаяся в семье традиция спасения меня от пагубного влияния этого низкомолекулярного углерода продолжилась. Сладкое только по праздникам. Конфеты по одной штучке в день. Никакой газировки, только компоты. Жесть, какие кислые были эти компоты, особенно со смородиной. Квесты по поиску и выклянчиванию сладкого превращались в сложнейшие стратегические демарши, способные конкурировать по драматизму с лучшими компаниями подземелий и драконов. Поход по поиску залежей рафинада на задворках одного из подвесных кухонных шкафов. Отчаянная вылазка по обнаружению пакетиков и коробок с конфетами, заготовленных мамой для приема гостей в шкафу в родительской комнате. Заговор с инсценировкой помощи в приготовлении торта с целью облизывания ложек и прочей посуды. Чего уж говорить про слежку для определения места залегания новогодних подарков от контор, в которых трудились мои родители. Короче, если вы один из нас, добро пожаловать в клуб. В клуб анонимных сладкоежек. У нас здесь все просто. Правило номер 1. Такого понятия, как много конфет, не существует. Правило номер 2. Даже если конфет действительно много, они должны быть употреблены в полном объеме и незамедлительно. Правило номер 3. О том, где лежит сладкое, не говорят, но оно точно где-то лежит. Ну и так далее. Короче, правил у нашего клуба до дури. Случается даже такое, что одно может противоречить другому. Главное, чтобы каждый сладкоежка остался довольным, а сладкого не осталось. Но вернемся ко мне любимому. С годами выяснилось, что одержимость это не от желания непрерывно получать удовольствие. Сладкое – способ хотя бы на маленечко компенсировать ущерб, нанесенный колючим миром. Пилюля от горькой, старающейся непременно причинить боль реальности. Дорожка из сахарной пудры, отмечающая путь, чтобы укрыться от душной изматывающей депрессии. Да, вот и она. Разрешите представить вам еще одного из моих постоянных попутчиков. Миссис Ди. Особо психоустойчивые и позитивно упоротые скажут, что это слабость. Ну и пусть пьют себе из своего наполовину наполненного стакана. И вообще, вдруг из него уже кто-то отпил. А может и еще что. Да и толку спорить с ними.
Ведь у нас и так слишком много забот, чтобы тратить на подобных персонажей, у которых, если и разобраться, непременно в шкафу найдутся пара-тройка зависимостей. Давайте-ка лучше направим свои усилия на поиски сладкого. Иногда, конечно, хочется перестать барахтаться, чтобы не ощущать даже первых признаков приближающейся депрессии, не искать способа спастись из ее цепких лап, а просто выключить звук, закрыть дверь и окна и погасить свет. Но в итоге эта противная мартышка, любящая жизнь так же беззаветно, как бананы, заставляет выбираться. В слепой надежде, что все поменяется к лучшему. Опять лезть в заначку за очередной шоколадкой, леденцом или карамелькой. А потом, рассасывая, разгрызая, разлизывая сладость, сызнова с завистью глазеть на оптимистов и прагматиков. Подводя итог, можно сказать, что привычки непременно делают нас сильнее. Конечно, до тех пор, пока окончательно не прикончат. И еще напоследок совет. Обязательно запивайте сладкое водой, даже газировку. И, конечно, чистите зубы 2 раза в день, с утра и вечером. Это непременно спасет ваши зубы.